Добрый день, дорогие друзья! Сегодня поговорим о подготовке метельчатой гортензии к зиме. Посмотрите, как мы осуществляем подготовку. Это взрослая гортензия Фантом. У этого растения мы только убрали полностью все листья и отрезали верхушки соцветий. Далее мы связали гортензию бечевкой для того, чтобы под снегом куст не деформировался и сохранил свою форму. А уже весной мы будем делать правильную, кардинальную, формирующую обрезку этой гортензии.